Здравствуйте, в эфире программа «За здоровье». Мы обсуждаем темы, которые касаются самого ценного – нашего здоровья и хорошего самочувствия. И вот что вас ждет в этом выпуске. В Красногвардейской больнице внедрили единый цифровой контур, а первый на Ставрополье Центр репродукции здоровья детей и подростков отметил свое 18-летие. Тем временем в поселке Чеграйском строят новую амбулаторию, а в Ипатовском округе идет ремонт сразу 8 медучреждений. Около 30% взрослого населения постоянно храпит во сне. Храп не только нервирует окружающих, но и является одним из основных симптомов синдрома обструктивного апноэ сна. Что это за заболевание и правда ли оно может быть опасно для жизни? Кто в зоне риска и можно ли это состояние вылечить? В Китае постепенно снимают карантинные ограничения. Впрочем, не для всех. А в Испании за несколько дней выявили еще 22 случая заражения оспой обезьян. Стоит ли бить тревогу? Об этом и многом другом мы поговорим в сегодняшнем выпуске, но вначале о главных новостях медицинской отрасли Ставропольского края. В Красногвардейской больнице внедрили единый цифровой контур. В рамках реализации федерального проекта создания единого цифрового контура здравоохранения в Красногвардейской больнице проведено внедрение медицинской информационной системы, что позволяет перейти на юридически значимую электронную медицинскую карту. Теперь пациентам стали доступны запись на прием к врачу и вызов врача на дом через госуслуги, что способствует развитию сервисов личного кабинета пациента «Мое здоровье». Учреждениям также разработаны памятки для пациентов. Кроме того, теперь есть возможность записи при наличии направления от лечащего врача к специалистам в различные лечебно-профилактические учреждения, в том числе краевые, не только в поликлинику, но и на госпитализацию при наличии направления. Также у пациента появилась возможность доступа к своей электронной медицинской карте. В ближайшее время появится возможность видеть необходимость посещения того или иного специалиста, получать приглашения на диспансеризацию и профилактические осмотры. Не будет преувеличением сказать, что именно единый цифровой контур будет задавать тон и формировать тренды информатизации государственного здравоохранения нашей страны в ближайшие годы. Первый на Ставрополье Центр репродукции здоровья детей и подростков отметил 18-летие. Центр был создан в 2004 году на базе городской детской клинической поликлиники номер 2 Ставрополя. Сегодня здесь оказывается медицинская помощь детям и подросткам от рождения и до 17 лет. Прием ведут акушеры-гинекологи и детские урологи-андрологи. Кроме того, юные пациенты могут получить комплексную медицинскую и социально-психологическую помощь при гинекологических, урологических, андрологических, эндокринных заболеваниях, после лечения пороков развития, воспалительных, доброкачественных и предраковых заболеваний половых органов. Также в центре проводится профилактика рискового сексуального поведения и нежелательной беременности у подростков. В центре детям оказывается специализированная медицинская помощь с целью своевременного выявления и лечения патологий репродуктивной системы. В частности, сотрудники проводят профилактические осмотры детей и подростков, диагностические мероприятия по профилактике и раннему выявлению инфекций, передающихся половым путем, включая СПИД. Мы организуем целый ряд профилактических и методических мероприятий, направленных на сохранение репродуктивного здоровья молодежи, формирование навыков ответственного репродуктивного поведения и здоровых взаимоотношений в семье. В поселке Чеграйском Арзгирского округа за средства программы модернизации первичного звена здравоохранения нацпроекта здравоохранения строится новая амбулатория. В этом населенном пункте проживает более 1500 человек, больше 200 из них дети. Всех их необходимо обеспечить качественной первичной медико-санитарной помощью по месту жительства. Действующая врачебная амбулатория располагается в старых зданиях, косметический ремонт которых проводился более 20 лет назад. Поэтому было принято решение о строительстве новой амбулатории. На строительство и оснащение нового медучреждения мебелью и оборудованием из бюджета было выделено более 14 миллионов рублей. Все работы строители обещают завершить к осени. Каждый житель села с нетерпением ждет открытия новой амбулатории, где люди будут получать медицинскую помощь в достойных условиях. Медицинский персонал в Чеграйском укомплектован полностью. В прошлом году также по программе модернизации сюда был передан санитарный автомобиль. В Ипатовском округе идет ремонт 8 медучреждений. Из них 5 фельдшерско-акушерских пунктов в поселках Малоипатовский, Новокрасочный и Горлинка, в селе Родники и хуторе Веселый. Также ремонтируется амбулатория в селе Октябрьском. Капитальный ремонт идет полным ходом и в самом большом подразделении Ипатовской больницы – районной поликлиники.
На всех объектах работы уже начались. На реализацию проектов направлено более 75 миллионов рублей из консолидированного бюджета. Что ж, продолжаем программу. Около 30% взрослого населения постоянно храпит во сне. Конечно, храп сильно нервирует окружающих, но это не самое страшное. Он является еще и одним из основных симптомов синдрома обструктивного апноэ сна. Что это за заболевание и правда ли оно может быть опасно для жизни? Кто в зоне риска и можно ли это состояние вылечить? Ответ на эти вопросы в сегодняшней программе «За здоровье» прямо сейчас. С нами в студии Александр Фаянс, руководитель Центра диагностики и лечения нарушений дыхания Ставропольской краевой клинической больницы. Александр Аркадьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что нашли время прийти пообщаться. Давайте вот с чего начнем. Что же такое вот это самое обструктивное апноэ сна? Такое интересное название. Да, грозное заболевание и такое емкое. Антон, вы знаете, у нас ежедневно наш организм, мы дышим с вами, да, и мы потребляем примерно более 10 кубических метров воздуха через легкие наши проходят. При этом наше сердце прокачивает около 4 тонн крови. Представляете, какую вот такую массивную работу наш организм проводит? Знаете, для чего? Для того, чтобы обеспечить одну функцию. Это насыщение крови кислородом. Чтобы в кровь попал кислород, и этот кислород был доставлен для наших органов системы. До глаз, для мозга, до суставов и так далее. И на самом деле дыхательная недостаточность или недостаток дыхания, он очень такая критически важная функция нашего организма. Когда она начинает нарушаться, все органы и системы, и маски эндокринологические, неврологические, кардиологические. Ну, то есть апноэ – это нарушение дыхания, правильно я понимаю? Нет, это дыхательная недостаточность. Просто у нас было нарушение дыхания. Ну, в принципе, нарушение дыхания может быть с дыхательной недостаточностью или нет. Апноэ – это остановка дыхания, которая более 10 секунд происходит и сопровождается десатурацией, то есть снижением насыщения крови кислорода до 3% и более. То есть, соответствующим образом, апноэ – это остановка дыхания, сопровождающаяся недостатком дыхания. И отсюда у нас вот такие критерии. У нас, по сути дела, после того, как произошло, вот сейчас или происходит, или заканчивается, или какая-то ремиссия в состоянии пандемии COVID, да, все познакомились с таким методом исследования, как измерение насыщения крови кислорода. И практически большинство наших слушателей это исследование проводилось. При этом, когда проводится это исследование, и людям говорят, что у вас нормальное насыщение крови кислородом, это не совсем так, не совсем правильно. Потому что исследование кислорода надо проводить в состояниях как покоя, так физической нагрузки и состояния сна. Это вот 3 состояния. То есть это не разовая процедура должна быть в идеале? В идеале это однозначно да. Примерно так же, как происходит из ЭКГ, исследования кардиограммы, ритма дыхания и сердца мы проводим в покое, или же даем холтеровское мониторирование, или измерение артериального давления в покое, или как это все делается холтеровское мониторирование. Точно так же мы можем проверять измерение насыщения крови кислорода как в покое, то есть и это мы должны говорить, у вас в покое нормально, но неизвестно, как у вас состояние организма бывает, состояние сна и физической нагрузки. Это был бы правильный посыл для пациента и для человека, который привез исследовать свой газообмен. Ну и, соответственно, апноэ и храп – это такие близнецы-братья. Что такое храп? Если раньше, когда я начинал учиться и в институте, и нам говорили, храп – это звуковой феномен, который мешает жить, раздражает окружающих, то сейчас мы говорим, что это храп – это симптом сдавления магистрального дыхательного пути. То есть храп появляется тогда, когда сужается дыхательный путь. И вот появился термин такой, как патологический храп. Он бывает легкой, субклинической, клинической, тяжелой форме. И в национальных рекомендациях по отоларингологии эта классификация уже официально дана. То есть принципы подхода к храпу сейчас совсем по-другому. То есть храп может быть просто как звук, а может быть патологический, как синдром непосредственно дыхательной недостаточности. Да? И она может быть легкой, средней, тяжелой степени. Соответствующим образом, когда происходит храп, то
сужается дыхательный путь, и вот это ограничение воздушного потока, оно приводит к тому, что в организму недополучает кислорода. И вот это вот, допустим, маска неврологическая в виде или пробуждения от нехватки воздуха, или маска неврологическая в виде дневной сонливости, когда человек засыпает, смотрим, допустим, в очереди или за рулем заснул. То есть это все может быть медицинские причины сонливости. Или эндокринологическая причина, допустим, сахарный диабет 2 типа. Он сопровождается храпом примерно у 50% с недостаточностью, представляете? Или это кардиологическая проблема, а она здесь вообще очень серьезная и актуальная. Как она выражается, в чем выражается? Вот у людей, которые страдают гипертонической болезнью и повышается давление в ночное время или утренние часы, 90% страдают храпом. И синдромом апноэ сна соответствующее. Представляете, сколько много людей, которые лечатся от повышения давления примерно таблетками, а когда, в принципе, нужно специализированные респираторные методики применить, и давление может нормализоваться. Это критически важно. То есть кардиологическая маска, она еще заключается вот инфаркты и инсульты. Не беру инфаркты в ночное время или утренние часы. Казалось бы, ночью человек должен высыпаться, отдохнуть, а его скорая помощь привозит ночью. Почему? Вот апноэ индуцированный, синдром апноэ, маска кардиологическая. Кроме того, синдром так называемой тахибрадии, то есть замедление или ускорение работы сердца, нарушение ритма сердца в ночное время, утренние часы. Тоже кардиологическая правда. На каждый удар, на 4 удара сердца должно быть одно дыхание. Когда у человека задерживается дыхание, учащается пульс. Когда он начинает гипервентиляция, так называемая стадия после остановки дыхания, он чаще дышать, ускоряется. И вот это изменение мы видим на ЭКГ, это тоже маска синдрома апноэ во сне. И соответствующим образом очень грозное такое заболевание, которое в нашем только крае страдает много людей. В риске синдрома внезапной сердечной смерти находятся люди, страдающие патологическим храпом и синдромом апноэ сна тяжелой степени. И это все описано в наших национальных рекомендациях по профилактике синдрома внезапной сердечной смерти во сне. Да? То есть как бы есть такая у нас даже национальная. И там указывается, что у нас громадное количество людей этим страдает, и что в рамках профилактики этого синдрома как раз необходимо проводить лечение вот этого храпа, именно выявлять этот патологический храп, лечить его, и соответствующим образом мы можем достигать хороших, важных клинических, во всяком случае, результатов. Так что эта маска тоже такая бывает. Ну, вот вы говорите, что большое количество людей страдает, но я, насколько понимаю, страдают, не зная об этом. Вы знаете, вы, Антон, совершенно правы, поэтому и наша с вами передача, и вообще моя специальность, она очень, на самом деле, редкая и практически единственная у нас в крае именно в рамках работы центра. В свое время мы провели исследования, доложили эти результаты исследования губернатору Ставропольского края, Министерства здравоохранения, и на основании вот этих исследований, которые показали, что у нас только в нашем крае умирает около 3000 человек от синдрома внезапной сердечной смерти во сне, да, было принято решение Министерства здравоохранения организовать на базе краевой клинической больницы именно вот этот центр лечения и диагностики. Пока я один, да, но я надеюсь, что вот после вашей передачи и многих факторов, которые, к сожалению, не совсем от нас зависят, как только центр открылся, началась пандемия COVID, да, резко ограничились ресурсы государства для развития новых служб. Нужно было направлять эти ресурсы на закупку кислорода или каких-то других вещей. И как бы вот наша дисциплина немножко отодвинулась на второй план. Потом мы вот как бы сейчас в этом сегодняшнем состоянии видим, что пандемия заканчивается, и мы опять вам благодарны, что вы пригласили нас на передачу, сказать, что да, такой центр есть. Мы лечим больных с нарушением ритма сердца в ночное время, утренние часы, повышение артериального давления. Кстати, сейчас вышел приказ Министерства здравоохранения Российской
Российской Федерации, что всем пациентам, страдающих ночной или утренней гипертонией, необходимо проводить респираторные исследования дыхания, исследования газообмена холтеровское, не разовое, а холтеровское. Вот. Мы надеемся, что люди, страдающие гипертонической болезнью, нас услышат, да, и будут обращаться по направлению от своих кардиологов, лечащих врачей в центр диагностики по полюсам. Вот. Так что вот эти вещи, они актуальны. И эта медицина, она у нас в крае появилась давно, ей уже больше 20 лет. Первый центр респираторной терапии был открыт еще в 2000 году. Но настоящее развитие респираторной терапии, оно получило, к сожалению, благодаря вот этой вот пандемии COVID, когда все люди узнали, что такое сатурация. Да? И всем начали измерять вот эту сатурацию. Мы видим это исследование, которое, практически большинство слушателей, которые переболели ковидом или не переболели, были в поликлинике, практически каждый терапевт в покое измеряет насыщение крови кислородом. Но вот здесь нас подстерегает новая вот такая опасность, скажем так, что наша медицинская технология, они не стоят на месте. Когда-то, грубо говоря, было разовое измерение артериального давления, чуть ли не прерогатива, человек должен был пойти в поликлинику, ему сделать. И теперь у нас есть это все. И теперь суточное измерение газообмена по сатурации. Это так называемые холтеровские мониторы газообмена. То есть понятие разовое – это один клинический случай. Но совсем другое представление дыхательное о газообмене организма дает возможность суточное измерение так называемые компьютерные мониторинговые оксиметры. Вот такие вот приборчики, которые… Александр Аркадьевич, мы обязательно вернемся и поговорим еще о приборе. Сейчас ненадолго прервемся. Храп, кто его слышал, в общем-то, согласятся со мной, крайне неприятный симптом, который мешает окружающим спать. Впрочем, в последнее время мешают уснуть и мысли о коронавирусе том самом. И хотя в последнее время интенсивность заболевания вроде спадает, многим от этого легче не становится. Например, жители одного из кварталов Шанхая оставили на карантине, хотя тест оказался ложным. Подробности расскажем прямо сейчас. Жители одного из крупных жилых комплексов Шанхая вышли на протест. Они недовольны тем, что их квартал остался на строгом карантине. С 1 июня в городе с населением в 25 миллионов человек отменили масштабный локдаун. Однако здесь позже выявили 2 случая COVID-19. И хотя позднее подтвердили, что тесты ошиблись, местным жителям по-прежнему не разрешено покидать территорию. Теперь люди требуют больше информации от чиновников, а также снимают желтые ограждения. Локдаун длился 2 месяца, однако ослабления не означают, что жизнь людей стала легче. Теперь миллионы вынуждены часами стоять в очередях на экспресс-тесты. В общественных местах, включая торговые центры, офисы, автобусы и метро, пускают только с негативным результатом. Его нужно получить не ранее, чем за 72 часа. Власти установили 15 тысяч центров тестирования, где тысячи работников берут мазки из горла. Однако их не хватает. Люди вынуждены ждать под палящим солнцем и при температуре выше 30 градусов по Цельсию. Мы можем выбрать место, где сделать тест. Вчера, когда я шел на работу, я нашел точку, где людей было немного. Но в большинстве мест большие очереди. Вчера мне жаловались, что ждали часами. Между тем, кафе и парикмахерские постепенно открываются. Я переживаю, надо выплачивать кредит за помещение. Каждую ночь сложно заснуть, очень беспокоюсь. Я могу начать работу, но не готова к этому морально. В других городах Китая, включая Пекин и Шэньчжэнь, ввели подобные правила тестирования. Это вызывает еще больше недовольства. Ранее многие жители страны резко критиковали политику правящей партии в отношении коронавируса, которая звучит как «ноль терпимости». Они говорили, что строгие меры, такие как закрытие домов на вход и выход, принесли людям больше вреда, чем сам коронавирус. Что ж, мы продолжаем. Сегодня мы говорим об таком понятии, как апноэ сна или нехватка, недостаток дыхания. Остановились мы как раз, начали говорить о приборе, буквально. О диагностике. Да, диагностика. Как раз, наверное, китайцы тоже с этим сталкивались. Сатурация, да? Я так понимаю, что вот этот прибор как раз…
Да, и вот этот прибор, вот смотрите, мы с вами закончили разговор, что у нас 3 состояния организма, да? Состояние бодрствования, состояние физической нагрузки и состояние сна. И вот эти 3 состояния, они физиологически принципиально отличаются друг от друга по степени потребления кислорода. Если потребляется кислород в покое, намного меньше. Конечно, вот этот показатель может и должен отличаться во время физической нагрузки, интенсивной или неинтенсивной. Ну и, соответственно, во время сна тоже, когда что такое сон. Если мы не берем нейрофизиологию, а именно с позиции релаксации или мышечной силы, то сон, он период расслабления мышц и сужения дыхательных путей. Во сне у нас работает только одна мышца, диафрагма. Другие мышцы, человек дышит только одной диафрагмой, остальные все выключаются. И в этой ситуации мы должны обязательно просмотреть, хватает ли кислорода или нет. И если во сне не хватает кислорода, то у нас есть так называемый синдром апноэ или гипопноэ, полной или неполной остановки дыхания. Иногда человек даже может и нормально с виду дышать, но воздуха может проходить меньше. Диагностировать это невозможно без вот этого аппарата. Так называемый холтеровский или компьютерный мониторинг газообмена по сатурации. Раньше этот метод исследования был доступен только в реанимациях. Человек, когда ему проводится вот такое непрерывное исследование газообмена, в реанимационных отделениях все видели реанимационные койки, вы много передач показывали, как лечится ковид, и как проходит мониторирование. И там один из важнейших показателей СПО2 написано, то есть измерение насыщения крови кислорода по сатурации, оксигемоглобина. Соответствующим образом, теперь наша медицина получила новый шанс, новый этап развития. И этот этап развития заключается в том, что эта медицина уже ушла за пределы реанимационных отделений, и мы имеем возможность уже в общей клинической практике это делать. Раньше, чтобы, грубо говоря, провести суточное мониторирование кислорода, нужно было попасть в реанимацию, теперь нет. У нас наше отделение уже оснащено 5 суточными респираторными оксиметрами. Теперь пациент... Это вот он и есть? Вот этот прибор, который применяется... А можем мы на меня, например, примерить? Он очень показать, одевается ремешочек такой на руку. Он имеет искусственный интеллект, этот аппаратик. Он к чему-то компьютеру или... Нет, сейчас. Вот так вот на пальчик одеваем. На указательный, да? Он сразу видит сенсор. И вот здесь мы можем вот так ручку положили. Сейчас он включается и начинает измерять насыщение крови кислорода, пульс и записывать. Видите, вот сейчас 96 насыщения крови кислорода и 66 пульс ударов в минуту. Это и вот эти, да, это замечательно, просто хорошо. То есть у вас показывается, что довольно-таки при стрессовой беседе у вас пульс очень хороший, то есть никакой тахикардии нету, вы тренированы. Вот. И что у вас сатурация 96, это тоже, в принципе, ну, грубо говоря, очень хороший показатель. Но опять же, это вот здесь состояние и сейчас. Покоя. Да, и вот этот сейчас, что происходит сейчас? С этим прибором он постоянно записывает вот эти данные. Теперь вы вышли и прошли по коридору, а он все записывает. Это уже физическая активность. Потом вы легли спать, а он все записывает. И потом, когда вы приходите, я снимаю, я расшифрую всю линейку. И у нас теперь получается среднее насыщение крови кислорода за сутки. Это критически важный показатель. Совсем другое. Это не разовое измерение у вас нормально в покое. Мы уже смотрим и в состоянии сна, и в состоянии покоя. Разные могут быть показатели. Ну, то есть, вот смотрите, сейчас я в состоянии покоя, да, верно? Да. Если я вот сейчас по студии, скажем, пройду, это уже будет? Нет, у нас есть тест 6 или 15-минутной ходьбы. Вот как. То есть это продолжительно все-таки. Абсолютно физическая верно, активность должна быть продолжительной. Потому что вот даже если вы сейчас попрошу задержать дыхание вас, даже на 1 минуту, да, кислород начнет падать только через 120 секунд. Он же должен пройти все вещи. То есть разово, даже вот когда пациент приходит, задерживает дыхание и смотрит, то у меня нормально, это не так. Потому что сатурация обычно наступает... Я посижу вот в нем. Однозначно, да. Вот. И поэтому вот этот критерий знания, есть понятие надир, самый низкий уровень сатурации, который был за исследование, самый высокий. Сопровождаются ли вот эти остановки, нарушения сатурации, снижение ритмом сердца. Это все показывает. Вот этот маленький миниатюрный прибор, он
изменяет общее представление врача, кардиолога, терапевта, пульмонолога о состоянии. То есть он дает наиболее полную картину? Он меняет представление, не полную картину. Он меняет полностью отношение к терапии. Если мы видим, человек перенес инфаркт, и у него низкая сатурация, суточная, слышите? Разве он может вылечиться? Нет. Если он страдает гипертонией, в ночное время падает насыщение крови кислородом для того, чтобы активация, это постоянный выброс натриево-термического гормона, который поднимает артериальное давление, и вот те же самые позывы на ночные мочеиспускания бывает там и так далее. Это все нарушение газообмена. Поэтому вот этот прибор, он меняет полностью представление. Для этих целей, вот у нас даже я специально на передачу принес вот эту одну из первых монографий, которые посвящены нарушениям дыхания, да, которая издана лучшими нашими врачами Российской Федерации. И вот здесь аннотация этой программе, отзыв академика Мартынова, это главный терапевт Российской Федерации. Он пишет, что синдром апноэ и патологический храп – это то заболевание, с которым сталкивается примерно 20% людей у врача-терапевта на приеме. 20%. Представляете, как много. Поэтому этот метод исследования, он позволит врачу и врачам вообще объективизировать эти данные. Если человек придет, скажет, я храплю, ему будет ответ, да все храпят. У нас даже есть такой термин богатырский храп, представляете, в культуре, да? И, к сожалению, многие знают, как люди во сне умирают. Но когда человек во сне умирает, вы знаете, я встречаю людей, которые говорят, повезло. Ужас. Понимаете, какой-то вот такой вот языческий подход, который говорит о том, нет, чтобы его надо было полечить, да, можно пожить еще, детей воспитать, там, сделать пользу обществу, государству, предотвратить страшные аварии и так далее, да, а мы здесь вот как. И вот этот аппаратик, он позволяет диагностировать патологическую дневную сонливость, которая связана с дыхательной недостаточностью, артериальную гипертонию, связанную с синдромом апноэ, гипопноэ сна. Они бывают разные. Центрально, обструктивно, смешанно. Видов нарушения дыхания бывает более 40 разных. То есть, это позволяет при нейромышечных заболеваниях. Вот сейчас все знают, люди, страдающие БАС, да, и государство этому уделяет особое внимание паллиативным больным. Они нуждаются в проведении этого метода исследования. Люди с эндокринологической патологией, все пациенты, страдающие ожирением второй степени и выше, необходимо проверять газообмен. А знаете, в чем суть? Похудеть человек никогда не сможет при нарушении апноэ, потому что гормон сна соматотропный. А у детей он заведует за рост, дети растут во сне. А потом, когда человек становится взрослым, он заведует жировым обменом. И как ни парадоксально, он вырабатывается только в глубокой стадии сна. Нет, не во сне, в глубокой стадии. А если человек страдает синдромом апноэ, то он постоянно пробуждается, просыпается, он не уходит в глубокую стадию сна. Он, грубо говоря, в дреме. Он сам этих остановок дыхания не чувствует. Он только заснет, становится у него постоянной активации. То есть он не получает это. И как только человек начинает у нас высыпаться, он физиологически начинает худеть. У него нормализуется дыхание, уходит дневная сонливость, уменьшается утреннее артериальное давление, повышается дневная активность, улучшаются семейные, супружеские отношения улучшаются. Все это и изменяется жизнь к лучшему. То есть и люди, которые вот, а у меня очень много молодых людей, которые, ну, в принципе, закончил службу там, или какие-то дела, чуть набрал вес, там иногда, когда что-то уже бывает, вот как бы вот жизнь, она же как бы не бывает стабильна у всех, чтобы одинаково, и вес, к сожалению, тоже имеет важное значение. Вот, поэтому исследование газообмена по сатурации – это не только при вот теперь уже реанимационных отделений, где, грубо говоря, врач-реаниматолог увидел низкий кислород, сделал больше кислорода. Еще увидел больше проблему, степень, он, допустим, применил аппарат для вентиляции легких или какие-то другие медикаментозные исследования. Теперь не нужно попадать в реанимацию для того, чтобы исследовать. Не надо дожидаться вот этой страшной ситуации. Мы можем заниматься профилактикой. И Александр Аркадьевич, сейчас еще буквально на минутку прервемся, если вы не против. Я прошу прощения, что перебиваю. Относительно храпа, вот действительно мы выяснили, что это достаточно распространенная проблема. И постоянно храпят во сне около 17% взрослого населения. При этом чаще храпят мужчины, примерно каждый четвертый. Храпящих женщин всего 14%, но при этом до 60% населения храпят
храпят не каждую ночь. Такой вопрос еще вот вам хочу задать. Почему так? Почему храпящих мужчин больше, чем храпящих женщин? Но это же действительно так. К сожалению, вот, скажем так, эта статистика сейчас меняется. Вот распространение такого заболевания, как рефлюкс-эзофагит, раз. Курение, употребление в пищу острой пищи, два. Вот это ведущие факторы, которые приводят к отеку дыхательных путей. То есть, и соответствующим образом изменение тонуса, то есть когда мужчина становится старше, у него меняется гормональный уровень, да, и вот тестостерон, он заведует за мышечную силу. И вот чем старше человек становится, тем вот человек жил, допустим, до, грубо говоря, там, до 100 лет, да, а потом храп появился. Вопрос, почему? Мышцы стали более слабенькие, то есть не хватает гормонального уровня, и вот эти все вещи имеют важное значение. У мужчин физиология одна, у женщин, кстати, храп тоже бывает в состоянии постменопаузы, да? То есть когда происходит, и появляется тоже храп. При изменении веса происходит храп, поэтому вот эти вещи, они очень важны. И опять-таки термин «храп храпу рознь». Есть вот этот патологический храп, который можно диагностировать только с применением вот этого вот абсолютно доступного, простого. То есть самостоятельно человек его выявить не может, именно определить вот только именно патологический храп. Да, самостоятельно. Нет, но если у человека есть храп, и он страдает повышением давления, как правильно меряется артериальное давление? Интересная ситуация. Вот когда мы приходим в поликлинику, меряем давление, говорим, это утреннее, это не совсем так. Правильно меряется давление утром, сразу после пробуждения, прежде чем посетить туалетную комнату. Потому что в мочевом пузыре в первой порции мочи скапливается все много очень неприятных вещей, которые ночью поднимают артериальное давление. И когда происходят гигиенические процедуры, давление снижается. Поэтому для нас критически важно знать утреннее давление. Это сразу после пробуждения. Потом выходом на работу где-то через час. И если наши пациенты увидели, что артериальное давление первое, сразу после пробуждения встал, сидя, спокойненько измерил. И желательно ручным аппаратом, не электронным, то есть желательно. Потому что я еще не видел ни одного кардиолога, который мерил бы электронным аппаратом. Достоверность ручных, все-таки намного лучше. И перед выходом на работу. И вот это, получается, первое утреннее давление. То есть утром давление это сразу после пробуждения, а вот второй раз это уже дневное, раннее дневное. И вот эта разница этих двух давлений, если мы увидели, что первое выше второго, пожалуйста, это вследствие храпа или нарушения дыхания. Вероятно, что это заболевание примерно более 90%. Поэтому любой слушатель сейчас может, который слышит и страдает храпом, померив себе артериальное давление утром, увидев, что первое выше, смело может идти к терапевту. Тот может написать направление в наш центр, мы примем его, поставим его в очередь и примем по полюсу ОМС. Ну, видите, как оказывается, вот опять же, многие очень этого не знают и даже не задумываются. Но вот еще ненадолго прервемся. Еще один повод для стресса. Коронавирус отступает, но на смену ему приходит оспа обезьян. Только в Испании уже почти 150 заболевших. Есть ли повод бояться у нас? Давайте посмотрим сюжет. В Испании за последние несколько дней выявили еще 22 случая заражения оспой обезьян. В общей сложности в стране зарегистрировано 142 пациента с этой болезнью. 5 больниц в мадридском регионе начали тестировать людей. По словам медиков, распространению вируса могли поспособствовать общественные мероприятия и частные вечеринки. Однако большого всплеска заболеваемости оспой обезьян пока не ожидают. Есть некоторая встревоженность, но это не обязательно озабоченность. Думаю, все медики убеждены, что это не будет похоже на COVID-19. Врачи также отмечают, что медицина лучше подготовлена к борьбе с оспой обезьян, чем это было в случае с эпидемией коронавируса. В качестве профилактики уже используют вакцину от обычной оспы. Оспа обезьян – это инфекционное заболевание, которое сопровождается гриппозными симптомами и вызывает появление бугристой сыпи. Передается воздушно-капельным путем и через физический контакт. Раньше болезнь распространялась в основном в Центральной и Западной Африке, а в других регионах встречалась редко. В этом году вспышку оспы обезьян стали регистрировать в разных странах мира. Первый случай заражения выявили в Великобритании, потом в Португалии, затем в Испании.
Сейчас, по данным ВОЗ, болезнь распространилась в 30 странах мира, не считая африканских стран. Всего выявлено 550 случаев заражения. Во Всемирной организации здравоохранения считают, что вспышку можно сдержать. Для этого зараженных нужно изолировать, а также отправлять на карантин тех, кто с ними контактировал. Вот, кстати, еще один любопытный факт, тоже про сон. Оказывается, в космосе никто не храпит. Дело в том, что на Земле храп возникает, когда сила притяжения влечет язык и мягкие ткани задней части горла назад. И если дыхательные пути частично затруднены, то эти мягкие ткани будут хлопать, производя известный нам звук. А вот в условиях микрогравитации этого не происходит. Так что в космосе затрудненность дыхательных путей меньше. Соответственно, и храпеть нечем. Верно все, да? Так и есть? Вы знаете, Антон, совершенно правильно. У нас даже есть метод лечения. Первая рекомендация специалиста, занимающегося лечением нарушения дыхания, это позиционное лечение. Не спать на спине. Угу. Если сила тяжести, в космосе не влияет сила тяжести. Если человек ложится на спину, язык весит, представьте, язык и шея весит 5% от массы тела. Допустим, кто-то весит 100 килограмм. Значит, вот эта часть будет весить 5 килограмм. И во время сна эта мышца, расслабляясь, просто перекрывает дыхательный путь. Ложись на живот, этот дыхательный путь раскрывается. Это как бы первая рекомендация, поэтому сон на спине, если нету медицинских противопоказаний, то есть бывает как бы он противопоказан. Ну вот, кстати, да, по себе знаю лично, что если храплю крайне редко, но если храплю, то только на спине. Но, правда, не всегда. Относительно вот еще чего хочу спросить. Ну, вроде как сходит на нет у нас ковид, пандемия. Как вообще вот люди с ковидом переносят, ну, вот храп, опять же? Ну, то есть как вот здесь Спасибо вам за вопрос. Вы знаете, вот если мы посмотрим все тяжелые ситуации, все мы видели ваши репортажи с инфекционных больниц, реанимационных отделений, и когда мы видели, все люди спят на животе. Раз. И называется именно позиционное лечение. Как только заболел ковидом, и вы, наверное, увидели, что практически все пациенты, которые страдают ковидом, тяжелым течением, они, как правило, с ожирением. 80% из них лишний вес. То есть можно предположить изначально, что у них синдром апноэ уже был. И вот одна недостаточность кислорода в ночное время, которая у этого пациента добавляется, плюс еще тяжелая пневмония, две недостаточности вместе соединяясь, получается реанимационный вариант. И вот на самом деле у нас даже есть серия передач, конференций прошло, мастер-классов, как аппараты для лечения, вот сомнологические респираторные аппараты спасают жизнь при пандемии. И сейчас в Санкт-Петербурге открыты новые респираторные центры, респираторные отделения. Как только тяжелая форма, стараются людей в реанимацию, чтобы не попасть, а сначала раздышать этим неинвазивным аппаратом, раскрыть альвеолы, чтобы вот этот цикотоксин шел, вот эта вот жидкость из легких вышла, и человек задышал. То есть, и они сразу проводить инвазивные такие, так называемые, интубационные методы. И выживаемость вот этих респираторных отделений в 5 раз выше, чем в реанимационных. То есть реально результаты сомнологических вот таких вот аппаратов для неинвазивной вентиляции легких в 5 раз выше результатов, чем традиционные реанимационные методы лечения. Об этом мы сейчас громко говорим. Эту информацию направили в Министерство здравоохранения Ставропольского края. Наши члены Российского общества сомнологов респираторной терапии Санкт-Петербурга готовы приехать, поделиться клиническим опытом в плане организации отделения и взаимодействия с ОМС и многими вещами рассказать про вот эти все вещи. Это можно живьем увидеть. Поэтому именно респираторная терапия и исследование газообмена, опять вернемся к вот этому аппаратику чудо-диагностики, изменяющее вообще общее представление о состоянии газообмена нашего организма, это мониторинговое холтеровское мониторирование. Не разовая сатурация, не 2-3 раза посидели, сделали, а именно в разных состояниях. И тогда мы совсем по-другому начинаем говорить. Говорить храп с нарушением кровоснабжения организма или без. Храп с дыхательной недостаточностью или нет. Храп с гипертонической болезнью или нет. Храп с сонливостью или нет. Храп с учащенными мочеиспусканиями ночными или нет. То есть вот эти все маски
храпа – это звукового феномена. И храп, если мы теперь не будем говорить, что храп – это какой-то такой звук, который мешает соседям, а при храпе, тяжелой форме храпе, человек находится в риске внезапной сердечной смерти во сне. Ну, надо говорить. Кстати, это и детей касается, и беременных женщин касается, и лиц старшей возрастной группы. К храпу надо изменить отношение как к повышению температуры тела. Мы же не говорим, что температура тела, она вот просто не мешает окружающим. Не значит, что ее не надо лечить. Все увидели 37 температуру. А здесь мы можем общая сатурация, если изменилась, или какие-то периоды в организме, когда упала, допустим, ниже нормы. Мы должны на это среагировать. И это можно определить только холтеровским мониторированием газообмена. У нас остается буквально 2 минутки. Если можно, ну, может быть, несколько советов тем, кто, может быть, страдает храпом и сейчас увидел нашу программу, нашу беседу послушал, ну и забеспокоился, запереживал. Что делать, если человек в первую очередь начинаем мерить артериальное давление. Утром сразу после пробуждения и через час. Ну, можно днем, вечером добавить. Вот этот мониторинг называется домашнее мониторирование артериального давления. В течение недели 10 дней посмотреть. Это вашему терапевту и кардиологу будет принципиально очень важно. Если мы увидим раннее повышение давления, надо задуматься о нарушении дыхания, о храпе и нарушении газообмена. Второе. Это обязательно и при храпе в первую очередь изменить положение, так называемое позиционное лечение. Для этих целей специально есть позиционное устройство. Ну, в общей клинической практике мы применяем это маечку. Сзади маечки нашивается большой-большой карман. И туда, знаете... Положение сна вы имеете в виду? Да, изменить положение сна. И туда надувается обыкновенный воздушный шарик. И он, чтобы не мешал, не давил, но есть понятие такое, не нарушить ЭЭГ характеристики сна. Не было постоянных пробуждений, а сон должен быть физиологическим, чтобы он должен быть все стадии пройти, чтобы мы во сне получаем 70% наших гормонов. Если человек не досыпает, он никогда не выздоровеет, он никогда не будет здоровым. Это исключено, не может такая физиология быть. Поэтому сон – это главнейшая часть нашей жизни, когда мы готовимся ко дню, гормональный фон подготавливаем, адаптируем на следующий день. И во сне вырабатываются гормоны щитовидной железы, поджелудочной железы, надпочечников, гипофиза. Понимаете, сон – это такой здоровый сон, это есть понятие фитнеса и так далее. Эти темы можно дать. Ну, апноэ, он нарушает, фрагментирует сон, дает постоянный храп, микропробуждение. Причем, представляете, низкочастотный храп в области шеи, там у нас есть бифуркация, так называемая сонной артерии, там есть каротидная зона. И когда низкая частота постоянно воздействует, трясет, грубо говоря, ее, и вот у нас получается заболевание сердца. Вот эти вот все вещи мы теперь знаем. Мы теперь умеем их эффективно лечить. В Ставрополе, в нашем крае, есть первый центр диагностики лечения нарушения дыхания во сне. Мы добились того, что мы сейчас, пока что сейчас Министерство здравоохранения и руководством краевой больницы решается логистика о взаимодействии с ОМС, представление об этом. Сейчас в ближайшее время, мы надеемся, будет комиссия по внедрению этих методов лечения. Но сейчас мы принимаем всех пациентов по направлению и в рамках школы здоровья пациентов в краевой клинической больнице. Так что мы ждем и на все вопросы будем отвечать. Спасибо большое, Александр Аркадьевич. Очень интересная тема. Я думаю, что еще не раз мы с вами в этой студии встретимся и побеседуем. Что ж, дорогие друзья, это была программа «За здоровье». Берегите себя, будьте здоровы, спите хорошо и правильно. Ну и, конечно же, оставайтесь на своем ТВ. Увидимся.